Повертаємося до нашої студії. Ще раз скажімо усім вам доброго ранку. Нагадуємо, сьогодні у нас вівторок, 31 січня. В ефірі ранковий коктейль на 51-му. Дуже приємно, що ви прокидаєтеся разом із нами. Ми сподіваємося, що ми робимо ваш ранок кожного дня. Наразі ми продовжуємо і а, будемо говорити про цікаву виставу, яку можна побачити у Дніпрі. Ні, наркотикам саме під таким гаслом проходить е, спектакль за п'єсою Юрія Щекачіхіна між небом і землею». Лею жаворонок в'ється. Основна дія відбувається в наші дні у нашому місті з нашими хлопцями та дівчатами. Вони не проти спробувати щось гостреньке. Наркотики, наприклад, виставу зіграли актори народного театру Чародії. І саме зараз про цю виставу а, піде мова із нашим наступним гостем. Тож обов'язково залишайтеся з нами. Тож, друзі, до нас сьогодні до студії завітав директор Народного театру «Чародей» Олег Клементів. Доброго ранку. Доброго ранку. Вже прокинулися, як вас настрій? Атлічний я знаю, що всі, у всі творчі люди вони або прокидаються зранку, і їм не важко, або е, не прокидаються і їм дуже важко. Як на вас ну, ви знаєте, я поздно жусь рано встаю. Угу. Ви щаслива людина, можемо да. сказати це однозначно. <ріху> так. <ріху> — Добре, давайте поговоримо про акцію виставу. Саме так вона називається. Да, у нас прописано а, між небом і землею жавроно к'ється. Розкажіть, як виникла така ідея? Вже трошки перед тим як почати з вами розмову. Я рассказал коротко про то, про что идет в ней мова. Расскажите детальнее. Вы знаете, этот спектакль был создан очень давно. И на протяжении многих лет мы пытались восстанавливать эту работу. Это вызвано было тем, что 12 лет назад мы впервые встретились с замечательными людьми, которые работают по реабилитации людей, которые прошли это страшное зло. И тогда у нас был интересный, не просто была встреча. А мы попытались создать вот такую как бы акцию. Здесь принимали участие и психологи, и волонтеры, и бывшие э, люди, которые mm -hmm. пытались уйти от этого они ушли. И мы очень рады, что у нас это было. Мы тогда объездили практически всю нашу Днепропетровскую область, показав эту работу. И, вы знаете, мы понимали, что этот спектакль необходим для нашей молодежи. И вот в это воскресенье, которое было, мы играем этот спектакль периодично, где-то раз в два месяца, так как репертуар театра очень большой, поэтому чаще не получается. И мы решили создать именно вот вернуть эту акцию в наш город. И нам было было приятно, что к нам приехали с реабилитационного центра, был психолог, был волонтер, которые начали нашу акцию. Нам вдвойне приятно, что в этом году э, мы не сами организовывали зрителя, нам помо помогло управление культуры, департамента гуманитарной политики. Они организовали практически э, представители с каждых школ Но Новокайдакского района, СНД района, индустриального района были представители. Практически зал 470 э, мест был заполнен. И это, наверное, э, ну, это, это очень очень важно, и так, дело в том, что это было в воскресенье в 16 часов, mm -hmm. не так просто поднять школьников, mm -hmm. учителей, но очень много было взрослых, много было детей, и мы видели реакцию зала, мы видели, как воспринимают дети, которые, в общем-то, мы ограждаем. Мы не работаем с людьми, которые уже прошли это, а ограждаем от того, что происходит. Конечно, реакция была удивительной. Мы долго не могли разойтись. Многие дети оставались, писали свои отзывы, не уходили от плакатов, которые были выставлены в фойе нашего Дворца культуры. Были фотографии выставлены из этого спектакля, прошлых спектаклей. То есть вот такая акция, я думаю, не осталась равнодушной для тех ребят, которые были у нас во Дворце. Мы видели эти глаза многие ну, овации в конце спектакля как это в общем-то принято и мы заметили что молодежь э, пытается разобраться с этим злом пытается понять чтобы не дай бог не попасть на. Этот путь и, в общем-то, вот такая была задача, и мне кажется, она свершилась. То есть mm -hmm. очень нужные вещи. Мы будем играть этот спектакль. Уже есть заявки для того, чтобы показать не только там избранным ребятам в школе, которая есть, уже вот по школам начнем ездить с институтами сейчас решается вопрос тоже объехать наши вузы, вместе встречи. Может, это не будет полный спектакль, может, это будут отдельные диалоги, которые есть в этом спектакле. Пьеса написана необычно в том плане, что можно ее как бы делать как отдельными кусками, то есть вот привлечь внимание к этому страшному злу, mm -hmm. которое действительно ну, куда mm -hmm. денешься, если оно увы есть. Расскажите нам mm -hmm. кратенько про сюжет и э, действие самой сюжетной пьесы и э, сколько актеров принимает участие. Э, в, в общем. Э, Основные герои два мальчик школьник, который попытался mm -hmm. ради любви к девочке воспользоваться этими этим злом. Дима он ради любви пошел на это, а mm -hmm. девочка была влюблена в человека, который со стажем, который уже стал наркоманом mm -hmm. и который как бы пытается уйти. Ну, он уйти не может, потому что его это уже втянуло, и этот страшный рок заканчивается тем, что человек просто погибает. Mm -hmm. То есть такая как бы трагедия, трагедия души человеческой, Вот две такие души рядом. Тени, они же как бы проигрывают это зло. Это молодежь, которая находится. Mm -hmm. Боб, один из организаторов продажи этого зла. Тема очень сложная, немножечко э, там происходит момент, когда один мальчик умирает, показывается момент похорон его, то есть вот такое как mm -hmm. бы э, аллегория того, что вот что может произойти со всем этим ну и финал очень плачевный. Этот Терехов, так называемый, главный герой, взрослый человек, он перекрывает этого Димку, ну и получает пулю себе в живот. То есть вот такой финал, который, в общем-то, застроен в этом произведении. Мы его переделываем несколько раз, и мне очень приятно, что мой сын, старший сын, стал режиссером этого спектакля в новом видении. Mm -hmm. Очень много работал над характерами, над... Материал очень сложный, его mm -hmm. играть тяжело. И наша молодежь, которая задействована, вы по фотографиям видите, какие mm -hmm. это лица, ребята, они очень светлые сами по себе, но в этом mm -hmm. спектакле, конечно, выкладываются очень сильно, чтобы действительно показать правду жизни, то, что действительно есть. И как бы мы ни хотели, это зло мы существует рядом с нами. Да. На жаль. Да. А вот а да. э, действительно, питание с приводу ваших актеров, Кто акторы, и насколько... Вашку, насколько, можливо, цікавым было работать над этой работой. Вы знаете, вот самое интересное, что в нашем репертуаре много таких подобных спектаклей было. Это и Замарашка Гловацкого, в свое время и свалка, которая была, в общем-то, и Белый ангел с черными крыльями тема Спида. Вы знаете, молодежь с удовольствием играет, репетирует этот спектакль. И я могу сказать, почему. Им интересно внутри себя понять. Тоже происходит с этим злом. Я уверен, что те ребята, которые уходят вот в наш коллектив, которые занимаются творчеством, именно театральным творчеством, они никогда в жизни не пойдут на это попрощаться. Mm -hmm. Скажу вам откровенно, все ребята, которые занимаются у нас, это, как правило, ребята-отличники, это президенты школы и так далее, это активисты, которые действительно у них все занято по времени, но не бегут на репетиции, понимая, что для них театр ⁇ это вот та духовная душа, на которой необходимо. И в общем-то, и им-то как раз и приходится играть подобные роли. Mm -hmm. Это рабочие, это студенты, это школьники. Школьников у нас не, не так много. В основном у нас народный коллектив взрослый. Mm -hmm. Здесь играют люди и возрастное. Вот Боба у нас играет, Николай Ермоленко, ему уже вот 56 лет. То есть у нас возраст разный в театре, и нам очень приятно, что вот молодежь откликается на такую работу. Это сложная работа, у нас Дима, он такой жесткий в работе. Конечно, очень тяжело было репетировать этот спектакль, играть его вдвойне тяжело, потому что это стопроцентная выкладка, здесь подделок никаких быть не может, это должно быть внутреннее состояние, проживая эти страшные моменты. Ну вот, что Получилось, Даже по фотографиям видно какие-то лица, uh -huh. что происходит с ними. И, в общем-то, дорогого стоит, когда мы видим подобные работы. Конечно, 2-3 дня ребята приходят в себя uh -huh. после И таких эмоциональных выбросов. Вот. Но они чувствуют себя очень хорошо, понимая, что это их, как uh -huh. говорится, основное, ради чего они работают. Uh -huh. Uh -huh. Мы зараз бачимо фотографии, деякі, mm -hmm. Если их можно там поставить на экран, то о, хотели бы трішки комментариев от вас, чем мы бачимо. А, от, ну, вы обратили внимание, сцени, я начну с задника, который там прослеживается. На заднике, вы знаете, вот мне вот я все время выхожу из дома и сразу вижу разрушенный садик которого mm -hmm. просто уже давно mm -hmm. не стало, стоят только стены, и там собирается извитка, проходишь мимо, видишь и шприцы, <свят> и все остальные атрибуты этого страшного зла. И вот там мы видим как бы рисунки, небольшие, там солнышко нарисовано, как бы забытая стенка mm -hmm. разрушенного садика. Как бы вот из этого как бы начинается спектакль. Вот эти помосты, как паутины в разные стороны и так далее, это говорит о том, что в паутину попасть... Легко, вот выбраться угу. из нее не так просто. И главные герои, видите, Артем Гладкий, который играет Терехова, вот он сейчас находится здесь. Это его воспоминания, как он попал первый раз, когда у него пошли вот эти внутренние состояния, как он говорит, галюны. Вот, и тени, которые возникают рядом с ним. Это вот те люди, которые тоже занимались этим. Что с ними происходит? Через вот такое образное восприятие мы видим что может быть, когда человеку плохо, когда его ломает, идет ломка, и вот, вот такие как бы пластические этюды, которые используются на протяжении всего спектакля, это связано, вот, там, видите, и Диму Армейс Арутюнов играет роль мальчика, школьника, старшеклассника, и вот уже взрослого человека, ему 26 лет по пьесе, почти 10 лет в зависимости, и лечился, и что только не было. И вот девочка Катя, школьница, помогает ему выходить из этого, но, увы, жизнь так складывается, что выйти он так и не смог. Скажіть, будь ласка, під час підготовки вистави, ви ж ну, в якійсь мірі мали бути, скажімо так, в матеріалі, да? якихось певних моментів, внутрішніх моментів, фізичних моментів. А як ви про них дізнавалися, яким чином доносили до акторів? Адже вони мають передати всі ці відчуття, як фізичні, так і психічні глядачу? Вы знаете, вот интересная тема связана с тем, я не буду говорить конкретно, у нас есть один из организаторов этого, этой акции, человек, которая прошла э, через реабилитацию и потеряла своего мужа, который был наркоманом. Mm -hmm. Это одно из... и участник, он близок этому mm -hmm. человеку, то есть она рассказывала много об этом зле. Это первое. Второе, когда мы раньше, а вот Дима, который восстанавливал спектакль, он играл Терехова в свое время. Mm -hmm. Мне очень приятно, что сейчас депутат горсовета Игорь Маковцев он сыграл в свое время Терехова. Это начальник департамента транспорта. То есть, и он дружит с нами, и часто бывает в нашем дворце. То есть, как бы эта тема, она э, живет у нас только потому, что мы встречались с такими людьми. Бывшие наркоманы нам много рассказывали, мы ездили по области. Это как бы еще тогда был толчок. И угу. на протяжении, вот, мы его пятый раз уже восстанавливаем угу. на протяжении вот, угу. 18 лет, которые существует эта пьеса. Э, ну, в смысле, у нас. Мы в свое время в «Рампе» участвовали, угу. показывали этот спектакль. То есть, как бы, ну, знаете, вот он живет, он не уходит от нас. Если мы легко расправились со спектаклем «Заморашка», который много лет был у нас в репертуаре, это женской колонии, мы поехали в Меритополь, в женскую дев... колонию для девочек, и когда мы побывали там, когда выехали, то я сказал, все, этот спектакль больше не показываем. Почему? Дело в том, что когда мы там побывали, мы увидели настолько шикарную роскошь для детей, которая там создана. Я впервые видел, что такое душарко. Понимаете, для меня это было, мы когда оттуда выехали, мы поняли, почему дети, которые там побывали, еще раз туда хотят. Угу. Понимаете, там рай земной. Та же самая реабилитация, которая проходит, для них э, им там хорошо. Понимаете, угу. вот идет реабилитация, возвращаются они назад, родители... Э, ал алкоголики, нет, наркоманы, нет. просто негде жить и так далее. Мы видим это зло, мы встречаемся, вот у нас, кстати, на этом спектакле были дети, были дети из детских домов, мы очень активно работаем с детскими домами, они посещают наши спектакли, а я могу сказать, что каждое воскресенье мы играем в спектакли, в 12 для детей, в 16 для взрослых. И постоянно, каждое воскресенье к нам привозят деток из детских домов. С АТО мы очень хорошо работаем, это ребята, которые там были, это переселенцы, из этой зоны. То есть они постоянно у нас присутствуют, мы постоянно даем билеты детям и взрослым, которые приходят к нам. И вот они были тоже. И очень приятно то, что они это воспринимают. Ну, каждый по-своему воспринимает это зло. Кто-то понимает то, что вот с ними произошло там, они приехали сюда, это где-то близко, оно где-то что-то пересекается. Ведь каждый воспринимает своей душой mm -hmm. то, что видит, и уже сам воспринимает по-своему то, что с ним происходит. Конечно, вот эти слезы, которые мы после спектакля. Знаете, с одной стороны мы расшевеливаем эту э, структуру, а с другой mm -hmm. стороны, может быть, и не полезны эти слезы, для того, чтобы mm -hmm. уже... Хочешь... И дети говорят, и там одна девочка написала, я туда не пойду. То есть это уже говорит о том, что уже где-то кто-то какой-то определенный процент понимает, что там делать нечего. Mm -hmm. Так, вы говорили про то, что некоторые сцены и диалоги являются такими автономными, и я mm -hmm. хотела запитать, насколько часто вы ви видуете подобные акции? там, не связаны с вашим? Ну, вы знаете, я же говорю, мы сейчас приостановили, но ну, <сёк> у нас, мы показываем спектакли, на этом <сёк> вот сейчас мы специально возродили эту акцию для того, чтобы работать дальше. То есть как-то был период, ну, знаете, есть... Э, мы пять лет, как Кайдакский... До этого два года мы были закрыты. Mm -hmm. Естественно, спектакль играться не мог. Вы обратили внимание, это и декорационное, и световое оформление. Mm -hmm. То есть выехать вот с этой махиной, с этими же декорациями, с помостами, это нереально. Но вот было, мы по области, конечно, прокатались mm -hmm. очень хорошо. В больших дворцах выступали, и в малых, и в школах, и в институтах. И, в общем-то, ну, опять-таки, это уже был концертный вариант, потому что вот это все mm -hmm. показать практически невозможно. Ну и, и играем это спектакль очень редко. Но ну, вот mm -hmm. сейчас заявки пойдут, будем играть его больше. Хотя, в общем-то, у нас же люди не э, получают зарплату там где вот они же приходят по свободное от работы учебы mm -hmm. время, поэтому мы не можем там играть его дневное время часто. ну там один день можем, где-то люди возьмут себе отгулы, прогулы, там еще что-то придумают mm -hmm. отпуска, то есть вот таким путем но часто как бы вот это сложно всегда. почему я говорю, что монологи диалоги проще сделать, то есть вот какие-то нюансы, mm -hmm. какие-то вот такие варианты более такие, знаете, с, свободные от цинического пространство, которое mm -hmm. есть у нас в дворце. А дворец-то у нас театральный, mm -hmm. и поэтому мы как бы можем себе это позволить, чего не могут mm -hmm. даже многие дворцы mm -hmm. нашего города и даже области. И вы же понимаете, что mm -hmm. таких световых эффектов, которые делаем мы, не каждый может себе mm -hmm. позволить. Даже в профессиональном театре. Вот поэтому... Ну, а мы уже, слава Богу, смогли за п'ять лет добиться того, що у нас все це є. Ось до речі, пане лежить запитання з приводу: ну скажімо так, ваших можливостей, і ви кажете про те, що кожної неділі стабільно є якась да. вистава о 12-й, о шістнадцятій. Uh, что сейчас в вашем репертуаре и что встан, uh, можно так. будет увидеть в ближайшем времени, чем вы пишаетесь? Ну, я могу сказать, что за пять лет работы вот последние пять лет у нас я-то в этом дворце 83 -го года, и наш народный театр имеет корни очень давние. Мы старейший театр, он был создан в 1898 году, то есть 18-й театральный сезон у нас продолжается, и мы стараемся поддерживать эти традиции. У нас нас хороший музей, интересный музей созданный. В общем-то, и фотографии, и фиши тех прошлых лет существуют. То есть, как бы история есть, это немаловажно. Она дает толчок для продвижения. И вот у нас такая традиция сложилась. Мы последние четыре года восстанавливаем спектакли 30-летней давности. Uh -huh. То есть, вот у нас королевство кривых зеркал был спектакль. Мы его восстановили. Ну, естественно, восстановили. Он совершенно по-другому звучит. Uh -huh. И вот там есть некоторые сцены. Вот, кстати, и в это воскресенье мы его будем показывать. Он уже 5 лет существует сейчас, и 30 лет назад мы его играли. То есть этот спектакль, он как раз параллельно с тем, что происходило на Майдане, он создавался. И там есть сцены, которые очень похожи на Майдан. И если вы посмотрите на нашем сайте, у нас там есть фотографии этого спектакля, вы увидите подобные сцены, которые идут здесь. Хотя это детская сказка. И у нас очень много детских сказок, и поэтому в 12 часов мы играем для деток, вот. и, а в 16 часов играем для взрослых так как театр у нас, у нас есть группы детские, есть взрослый основной состав, который люди постарше, которые играют разные спектакли. В репертуаре у нас э, «Как то» есть. Вот сейчас мы репетируем Гидома Пасана, рассказы mm -hmm. делаем, «Парижские проказницы», премьера в марте месяце готовится. Э, в репертуаре Ромео и Жанетта, Uh -huh. Это потрясающий материал, нас обвенчает прилив, который играет наше взрослое поколение, взрослые актеры. Играется этот спектакль. «Робинзон», мюзикл, в котором играет, кстати, режиссер этого спектакля, Дмитрий Клементьев, он живую поет. У нас есть, ну вот, Сергей Клементьев, участник «Фабрики звезд», финалист, uh -huh. то есть как бы... Это все люди, которые помогают нам в работе. У нас есть своя студия, где мы пишем свою э, музыку. У нас авторские. Вот «Королевство кривых зеркал» авторская музыка в спектакле. То есть Дима написал специально для этого спектакля музыку, и она звучит. То есть во многих спектаклях у нас спектакли музыкальные. Для детей в основном. Это «Звездный мальчик» мюзикл. Это и вот недавно мы возродили спектакль «Снежная королева». Весь новогодний шли на полных аншлагах. Прошел mm -hmm. спектакль, мы mm -hmm. его показали восемь раз. И вот Сейчас 26 февраля мы опять играем этот спектакль, несмотря на то, что все думают, что он именно зимний, ничего подобного. Там все времена года, поэтому спектакль живет. И вот у нас мы пытаемся, чтобы 38 спектаклей, которые есть в репертуаре, oh. жили. Поэтому я говорю, что раньше, ну не можем мы показывать, у нас вот Робинзон, получается, мы почаще его играем. Лесная песня, лесовая песня по Лесе Украинки. Вот у нас идет в репертуаре, вот, он восстанавливался несколько раз. Uh -huh. И сейчас он играется раз в месяц мы выиграем однозначно поэтому тоже спектакль такой яркий динамичный драматичный очень со своими мы очень любим участвовать делаем вот сейчас маленький мог которым будут куклы задействованы mm -hmm. это будут большие паркетные куклы это будут куклы Планшетний, то есть, тоже, вот теж вот такі процеси для дітей. Тобто вот, репертуар совершенно разнообразний. Пане Олеже, дякуємо вам за цікаву розмову. Ми бачимо, що э, велика історія і великі здобутки насамперед а є. Ми, у вашого, да, вашого yeah. театру. Э, ми вам бажаємо творчого натхнення і э, куди ще далі розвиватися, не знаю, але розвитку будь-якому да, разі. Так, все время розвиваємося, все время йдемо, стремимося, тому що люди ростуть в цьому дітей виробляють. И мне очень приятно, что они уже стали многими профессионалами своего дела. И за рубежом у нас уже 8 человек, которые продвигают театральный процесс, с которым мы дружим и продолжаем дружить. Mm -hmm. так. Дякуємо вам Друзі, дуже Друзі, нагадаю, що сьогодні до нас завітав Олег Клементів, директор народного театру Чарді. Дякую вам за розмову і Спасибо. за багато цікавої інформації. Приходіть, к нам на спектакль. Ми зараз продовжуємо ранковий коктейль і е, познайомимося прямо зараз з історіями легендарних жінок. І З ними це можна познайомитися і зробити у міській бібліотеці. Які книжки там представлені, та що цікавого на вас очікує? Дізнаємося у нашому наступному сюжеті.